меня что, эскиз туда-сюда, я вдоль лайна. Стоит, там кто-то палит, нас уже спалили. Кто-то что-то ходит, смотрит. Да, это просто Это на здоровье. пассажиры. Это коп. Не коп, там дедушка какой-то походу. Вон там что-то чистит снег там или что-то. Просто один Тут, короче, скамейка вот тут стоит. На нее наступай. Аккуратно. Вот. Да, вниз. Хуя себе, смотри. Авангард. Вон. Вот искусство настоящее, посмотрите. Рубчик, наверное, хороший. Ну да, надо туда вывесить, посмотреть, что дают. Портал. Нет, нашли, нет. Выше, походу, да. А там лестница же не закончилась? Нет, нет. Надо выше, значит, подняться, да. Блок. Вообще, в принципе, Диман, есть охуенно. Ну, давайте на крышу попробуем все вылезти, да. Я там, наверное, буду делать на той штуке. На стеклоблоках? Нет, не залезть. Там высокие стены. Там высокие стены. Так, так. Так. Бля, ребят. Манчик, Давай. сможешь принять Давай, принял. Отпускай. на грудь? Ну вот здесь мы вдвоем с глазом вот влезаем, тут одна стена вот такая получается. Ну, короче, здесь два песка и вот одна кирпичная. Над этим, над нами есть чуть стенка. Ощущение цикличности. Наверное, долгое время я этого не замечал, но начался какой-то вот за последние несколько лет период и переоценки, и взросления. И в целом жизнь там поменялась кардинально. И я начал обращать внимание на эти вещи, то, что все, что вокруг нас есть, оно как будто бы не подвержено каким-то изменениям. И это дает определенную почву для размышления, возможно ли вообще изменения. Вот. И, собственно, вопрос просто такой, открытый вопрос, они вообще существуют или нет. То есть не ежедневные какие-то изменения там или какие-то, не знаю, там, а просто какие-то вещи, влияющие на будущую жизнь. Вот. Ну, наверное, последние несколько лет я за этим обратил внимание и, собственно, об этом и получилось, наверное, в каком-то смысле рассказать на выставке. Вот. Ну да, наверное, так. Я все равно сейчас нажму еще один. Я как мне это прикрутить? Я не подрезал, скорее всего. А мы как сделаем, как в прошлый раз. Мы сейчас с тобой проставим проставки, чтобы он стоял типа ровно. Поднимем его на дыбы и зацепим, потом перевернем.
Платишь людям бабки, типа, за рейку, блядь, присылают просто шлак, нахуй. Через каждые 10 сантиметров вставки, я думаю, ебать. То просто мне нужна была рейка в четверг. А у Виталия открытие... А, нет, подожди, мне нужна была рейка в понедельник, а у Виталия открытие выставки в четверг было вроде. Он мне просто, блядь, не присылает, а мне раму надо со стеклом, а я Виталию, блядь, не могу подставить, скажу, блядь, типа, мэн, извини, типа. Ну, это хуйня какая-то. В итоге он вот вечером в последний день скинул, я ночью раму хуячил. Юра, а можешь на кухне взять пакет лента и прийти сюда с пакетом? Да, сейчас. Подожди, там они на краях, не ёбнутся? Поднимай, поднимай. Нормально. Сразу перевернем лицом. Да. А, так прям? Она вывалится? Опять поднимаем? Да, так, по такой же схеме делаем. Сейчас шурик найду. Вон лежит стоит. Сюда, блядь. Ну, мне приехала масляная пастель из Китая. Единственное, хуй зафиксишь нормально. Короче, смотри, здесь какой прикол. Я осторожно, давай. Здесь такой прикол, что типа это барит накатанный, типа. На паспорту они накатали, потому что пенокартон только десятка у них была. Мне надо это подкрасить точно черным, скорее всего. Ну, бортик, чтобы видно в раме не было. Видишь, он белый. Но видишь, ее подпыживает все равно, она не самая ровная. Ну, на фанеру, на ебаша. Есть еще как бы вот так вот. А, подожди, это рамка ты сам сделал или что? Ну, это Сэл сделал, когда мы делали эти. А вот типа просто он на этом. Не, лучше такой вариант. Такой покруче. Такой? Ну, как будто да. И что, будем мы его сейчас под пресс? Их на лицо к лицу покладем. Бля, Дина. Ай, бля. Так, угол в угол вроде. Так, и что ты думаешь, чем проложить, короче, ее надо? Типа что-то плоское. Поставить. Смотри, есть еще фанеры, шматок был. Давай фанерку и коробку. Фанера, правда, большая, сука. Вот такая. Я забыл, что я рамку вез. Как температура, вот он поедет в машине в холодных, не поведет никак? А вот хуй знает. Видишь. Че, я беру холст. А, да. Давай еще один тоже сразу захвачу. Бля, раму ебаную. Ну, подмажем. Ну там сколько? Вот подержи. Жестко. Да похую вообще. Не, ну она черным зальется, не видно будет. Я просто подумал, может перевернуть наверх. Так, 4 рамы осталось доделать. Потом графика, ну, в принципе, быстро все.
сука. Давай еще раз. Вроде нормально. Короче, идеальный вариант полчаса-час сделать саму дорожку, типа. Но я Я попросил своих друзей Антона и Диму, они музыканты профессиональные, вот, и я попросил сделать их как бы кавер-версии музыки, которую я, собственно, очень много сам слушал и слышал, и особенно там я собрал часть треков туда, которые я, собственно, в электричке слушал, на которые я ездил там из дома, типа, в Петербург, ну, в целом, во время путешествий каких-то, понимаешь, когда ты сидишь и смотришь в окно, когда картинка меняется. Давай, Чтобы не делать дрочь вот этот, надо просто Не, типа... без этой, да? Не, давай я буду Не дергать. надо, Никита, блядь, нет. Вот типа... И они сделали кавера на баяне, а баян, потому что я долго думал про какой-то такой инструмент тоже, знаешь, который, с одной стороны, как бы такой связующий, и с другой стороны, не пафосный, что ли. Ну, то есть можно было бы это все сыграть на условном пианино, типа. Но это было бы, да, это было бы как бы такое, знаешь. А тут как раз-таки это народный инструмент такой. У меня дедушка, сколько я себя помню, всегда просто для себя как музицировал, дома сидел, играл на этом баяне. И, собственно, на его же баяне, на котором он играл, когда-то мы записали там, парни записали всю музыку. Так, давай вот, знаешь, А бумер, может, бумер включим тоже? Бу- Вот, ну вот она. Бля, дай сниму видео, пожалуйста. Я сперва хотел вообще, чтобы на открытии сидел человек, играл, но подумал, что тоже это чересчур будет. И мы решили вот записать такую дорожку, повторяющуюся как бы с видоизмененными каверами на разные песни, которые я, собственно, слушаю. То есть я подобрал плейлист, и парни его, типа, докрутили, сделали в дорожку такую. Ну и вот это, собственно, тоже такой клей для выставки был, потому что музыка очень часто нам диктует настроение определенное. И вот здесь как раз-таки была эта история с настроением. Важна просто сама эта, как бы, мелодия, но не палитра внутри этой мелодии. Просто вот... Причем прикол в чем, что с замедлением еще, что какие-то мелодии как бы знакомы отдаленно, но они звучат не так, как они звучат в оригинале. Нету вот этой всей как бы палитры, типа. И вызывает странное вот это ощущение, что он где-то там играет, где-то я это слышал, типа, ну какое-то вот оно такое, понимаешь. После первой своей такой работы в детстве я купил себе музыкальный плеер. То есть я с музыкой прям с детства, у меня с класса с первого был плеер музыкальный, я вот сюда постоянно слушаю музыку, хожу. Ну и музыка такой спутник, как бы постоянный в жизни. Название выставки — это название композиции, которая, собственно, послужила таким как бы толчком к вообще осмыслению каких-то таких вещей. Вот, и музыка в целом важный элемент. Вот. Мне нравится и с музыкой и работать в итоге, и слушать музыку, и ее как-то вкручивать смыслы из какой-то музыки. Ну, мне самому сложно подобрать там слова, например, настроение, но через музыку, то есть это я могу использовать как какой-то тоже там инструмент для себя, и его использовать вот в работах. Ну и в целом я понимаю, что по возможности я хотел бы как бы в параллель всегда с музыкой работать, потому что музыка — это очень такая важная составляющая. То есть в этом есть какая-то театральность, но мне это привлекает, наоборот. Давай весну дельфинскую сделаем. Следующее, я не знаю. Следующая песня. Ну давай Зуду впишем, попробуем. Зудву, кстати, тоже не надо нахуй вот этот разухабистый, как у него быстро все. Ее вообще замедляй, чтобы она вот другим треком показалась. Можно же курить в туалете, да?
Еще. Хорош. Ну вот и все. Че, в одного или вдвоем? Ага. А вот это вдвоем. Все, это последний? Последний, да. А у вас полный гипс или есть балка где-то, куда можно в балку? Нет, у нас гипс. Здесь там, просто потом обыкновенный за гипсом бетон, но тут, до бетона нужно добраться еще. сейчас скажу. Тут на регулируемые подвесы. Ага. То есть они не держат такую большую Это я понял, нагрузку. Понимаешь? Вот и все. Не, вот это не выдержит. Это Ты нет. что? Это не выдержит. Я боюсь, она это. Да. Она... Не, Она она... ковырнется. Ну, Не, ну у нее внизу же И что? живители. смотри. А если мы... А мы, Нет вот такой нагрузки. а мы вот это можем сверлить? Татьяна, привет. Надо будет придумать. Никит, ну какие работы! Ну ты даешь. Спасибо. Потому что я купил моторчик такой, как обычный. Я опустился в робототехнику, начал прозванивать в магазины. Ни в одном магазине консультант ничего не знал. Они мне давали номера техников, и там мужики, я звонил, там дед просто умирающий, мне объяснял, что делать. Да. Он говорит, ну шаговый тебе не вариант делать, ты с ума сойдешь. Это нужно программиста искать. Возьми такой. Я заказал мотор, который он сказал, там приезжает такой вот мотор. Но тот мотор, который я заказал, он через USB подключался. Но там штифтик, ну то есть там бы не крутилось бы ничего вообще. 7, 8. Все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, да. Вот давайте мы замерим. Мне нравится, что вот тесновато. Ну, по большей части это же пластик, уже делать нельзя. И там вентилятор. И она так чуть-чуть делает. А как она у тебя такая тяжелая? А чтобы не просвечивало. Или ты пробовал уже? Если мы будем проецировать, будет видно шов? Наверное, не особо будет видно. Но это не будет бросаться в глаза. Просто длинный взять рамки расходник, и все, в принципе, нормально. Можешь может, это перегородки на место поставим, Саня? Ну, кажется, не будет понимать ничего. Все, погнали, нас отпускают. А с музыкой это все потом еще посмотреть, музыку сейчас дописывать. Ну, во-первых, музыка, а во-вторых, надо еще нам... Самая эта задачка, понимаешь, это твоя инсталляция. Алло. Алло. Никитошка, ты уехал? Да, я в Москве вот катаюсь. Я постарался не делать каких-то прям оценочных суждений внутри выставки. Ну, то, что это плохо там, хорошо, но определенно у нее, как бы, я к этому стремился тоже, у нее такое настроение такое, не праздное, типа, то есть оно не веселое, но оно больше как бы, оно очень близко к апатичному такому, но не совсем такое апатичное, супер грустное, но в то же время, ну, такое как бы грустно задумчивое, может быть, что как бы не было какого-то трагичного там финала, там, знаешь, там, или просто набор вот этих мыслей, которые, знаешь, там мешают уснуть, условно, когда ты задумываться начинаешь, как, знаешь, там задумываешься серьезно, не рутинно о жизни, а так серьезно начинаешь думать, такой, понимаешь, что мало чего в твоих руках, типа, и мало что меняется вокруг, как бы, и как раз-таки про мало что меняется вокруг, и то, что ты не сильно можешь сам повлиять. То есть ты такой, как бы, оказываешься как раз-таки в странной ситуации, что вроде как бы тебе это все не нравится, не близко, но и ты сделать ничего не можешь. Как бы. Туда?
в странном положении находишься. Поэтому, ну, как бы да, то есть какое-то настроение не самое позитивное, но там оно есть, то есть там нету вот этого праздности, вот типа радости какой-то. Вот. Ну и что это совсем как бы пиздец там, блядь, можно убиться, то есть такого тоже нет. Один из замыслов изначально выставки был про меня лично тоже, про вот это изменение, когда я там сам из своего там отчего условно дома отправляюсь в какой-то большой мир, типа искать свой дом самостоятельно какой-то. И важной частью был вот этот переезд как раз, когда я езжу туда-сюда на этой электричке, типа. И потом она тоже приобрела в течение времени вот определенные новые какие-то смыслы, которые я переосмыслил. И показать это рисунком можно, но это будет немножко не то, типа. И я решил как бы взять реальный фактор в виде съемки из этой електрички прямо из дома, как еду в Петербург, и показать, что вокруг, вот все, что я видел с детства, оно сильно не изменилось. Вот эти все пейзажи болотистые, вся эта полуразрушенная местность, как бы она вот в этом окне как бы присутствует, есть. Плюс электричка как форма тоже такая, как бы, это уже обращение к общему, что это такая форма перемещения. У многих людей это ежедневная форма перемещения, когда там тебя переносят в какое-то другое место, типа для каких-то определенных целей. И то есть это тоже можно было изобразить, но в объеме у этого немножко оно... Ну и, собственно, там должен быть на выставке натюрморт на столе. Мне тоже нравится тема вообще натюрморта, вот такая уход немножко в классику, когда ты можешь о каких-то вещах рассказывать через предметы. И я вот мне форма в целом, как идея, форма вот этого стола, общего застолья, диалога за столом. То есть это форма, когда человек с человеком общается и делится переживаниями, например, там, или чем-то. Вот. И тут я решил немножко сыграть вот на этом контрасте, что невозможно в электричке как бы стол, чтобы стоял между сиденьями, потому что в основном там едут незнакомые друг другу люди. Вот. И тут я как бы впендюрил этот стол туда. Но он стал тоже самостоятельным объектом таким, который вот внутри инсталляции работает, что как бы пустой абсолютно стол, на котором ничего нет, кроме скатерти. И он как будто бы такой приглашает к диалогу, к этому. Я много раз объяснял там на экскурсиях, и в целом, кто спрашивал про выставку, у многих людей был вопрос на тему того, что ну как же, типа, нет никакого движения. Типа. Нет движения, оно как бы существует всегда, постоянно. И к вопросу выставки, то есть это не про ежедневное какое-то движение, типа, то есть развитие человеческое, про факторы, которые невозможно изменить, за которыми ты в какой-то момент начинаешь наблюдать и понимаешь, что ты не можешь самостоятельно это поменять, ты не можешь на это влиять. Это просто данность, как бы, и эта данность тебя, ну, меня в этом смысле данность это больше пугает, чем радует, там, или оставляет, или делает меня каким-то спокойным. В контексте выставки, что произошло, ну, я просто выдохнул, во-первых, то, что очень много личных каких-то вещей произошло в период там, подготовки к этому, ко всему. И не самая простая штука, плюс первая персональная выставка, это всегда переживаешь, что все переживания сошли, как бы я немножко как бы выдохнул, полегче себя почувствовал, наверное, после выставки. Ну и был очень рад объему внимания к себе, и то есть, чего я не привык. Со стороны там развития какого-то я понял, что я сам себе могу доверять, что тоже важно. То есть какие-то вещи, которые придумал, они сработали так, как надо, и, собственно, в дальнейшем могу как при каких-то проектах или мыслях, или реализовывая что-то, как бы меньше сомневаться. То есть выставка дала больше уверенности в том, чем я занимаюсь. Вот. Что тоже хорошо. Че, вырубаю, да, эту штуку? Да. А вот.